Но органы власти, в их числе три министерства и одна облгосадминистрация, отказались по тем или иным причинам нам этот документ предоставить. И в результате обращения в суд по всем четырем делам мы достигли успеха, потому что по двум из органов власти, а именно по Министерству обороны и по министерству здравоохранения, состоялись судебные рассмотрения, и суды признали, что документы должны быть открытыми, должны предоставляться непосредственно, потому что, например, Министерство обороны говорило нам обратиться к регистратору и уже у него спрашивать об этом документе. Суды, тем не менее, признали, что э, запрашивающее лицо имеет полное право получать копии таких свидетельств. Еще в двух случаях, в случае с Министерством инфраструктуры и с Николаевской госадминистрацией мы увидели, как судеб повлиять на процесс получения информации, потому что мы получили свидетельство раньше, чем состоялось судебное рассмотрение, то есть в добровольном порядке ответчики исполнили наши требования, просто связались с нами и предоставили все документы. Таким образом, мы видим, что судебное обжалование является не только позитивным инструментом, в том виде, в котором оно предусмотрено в законе, но ну и полезным фактором, который э, стимулирует предоставлять информацию ответственно, и даже если дело не доходит до заседания в целом. Эм, кроме того, у нас есть э, опыт позитивного судебного решения в деле против Министерства юстиции Украины, а по иронии судьбы Министерство юстиции очень у нас отличается таким нежеланием отвечать на запросы и частенько нарушает закон. Тем не менее, суд, который рассмотрел это дело, он проанализировал вопрос о том, должно ли министерство предоставлять штатное расписание. Министерство отказывалось это делать, указывая на то, что в штатном расписании есть информация о служащих, то есть их персональные данные, данные об их зарплате, и это не должно быть предоставлено по запросу. Но суд проанализировал те нормы, которые говорят, что в любом случае такая информация является открытой, потому что об этом есть прямое предписание в законе. И вот министерство было обязано предоставить штатное расписание, но орган власти оказался очень настойчивым. Сейчас они подали апелляцию, но еще рассмотрения дела не было. Тем не менее, мы сталкиваемся также и с негативными решениями в судебных делах, и очень часто они касаются высокопоставленных чиновников. В частности, например, у нас есть дело, в котором мы представляем интересы известного журналиста Сергея Лещенко, который захотел узнать информацию о продаже выжгородской районной госадминистрации земельного участка нашему президенту. В общем-то, по закону это очень однозначная ситуация. Органы государственной власти а, производят распоряжение государственным имуществом, продавая его лицу. Даже если бы он продавал физическому лицу, он был бы обязан разгласить эту информацию. Но здесь, более того, покупателем является публичная особа, и если мы также обратимся к стандартам Европейского Союза, которые в практике Евросуда являются обязательными для Украины то однозначно есть все основания утверждать, что такой договор о купле-продаже должен быть абсолютно открыт. Тем не менее суд трактовал всю ситуацию совершенно иначе, что это два субъекта гражданских правоотношений, которые заключают абсолютно индивидуальный акт купли-продажи и приравнял стороны к лицам, которые просто вступили в гражданские правоотношения и имеют право на конвенциональность такой сделки. К тому же отметил, что в документах фигурируют персональные данные президента, поэтому кто не имеет права знать ничего об этих данных. И мы уже дошли до уровня касации в этом деле, но суды единогласны и совершенно не хотят рисковать и раскрывать информацию о президенте. Более того, в этом случае у нас есть не очень приятное последствия, потому что судья, который выносил решение по этому делу, в части объяснения своих аргументов потребил оборот о том, что защита персональных данных не должна зависеть от степени публичности лица. В общем-то, прямое противоречие европейским стандартам и практике Евросуда которая как раз и рассказывает, что публичность лица влияет на открытость информации о нем. Но, тем не менее, эту фразу, эту цитату поддержал Конституционный суд, который в начале года вынес решение о том, что о трактовании норм о защите персональных данных и практически слово в слово он зацитировал это решение суда. И, к сожалению, такая позиция Конституционного суда теперь влияет на многих судей, которые рассматривают наши дела, и они склонны очень сильно эм, апеллировать к этому решению Конституционного суда, указывая на то, что э, данные у чиновниках не должны э, разглашаться, поскольку это конфиденциальная информация.